Непромокаемая и дышащая экипировка для тяжелого бездорожья. Вейдерсы для прохождения бродов и водных препятствий глубиной до 1,5 метров. Комфорт с гарантированной защитой от воды и грязи. Финтрейл. Всем привет! Сегодня мы с Саньком готовимся к завтрашним соревнованиям, к ежегодному этапу «Вольный ветер Подмосковья», который пройдет в Сергиевом Посаде. Сегодня мы готовим квадрик и маврик. В принципе, все готово, но надо поменять колодки на моем квадрике, помыть вариатор у папы. Ну, мы это уже сделали. И колодки, сейчас Саня вот первое колесо начал менять, и еще осталось 3. Поменяем колодочки, помоем технику и загрузимся сегодня, наверное, да. Ну, квадрик точно загрузим сегодня, а маврик, может быть, завтра, может быть, сегодня вечером. Поедем, квадрик повезем на газели, потому что Citroёn у нас, ну, как вы знаете, он умер немножечко. Мы его до сих пор еще не сделали. И папа повезет свою машинку на прицепе, на машине, на заренджиком. Как-то таким вот составом мы поедем. Так что сегодня еще у нас предстоит немножечко работы, а завтра будет офигенный видос, вернее, завтра будут офигенные кадры, потому что будет грязь, будет вода, будет забег, ну, людей, то есть они побегут по той же самой трассе. Будет мудрейсинг, там, где будут ребята на своих квадриках просто в болото врубаться. Ну, в общем, сейчас вы это все увидите. Ну, а мы пошли немного поработаем. Кстати, что у нас там с вами по колодкам? Да, помой как рыбку. На самом деле есть еще, да? Не до металла. Ну еще километра 10, наверное. Их было бы уже. Сейчас, тень, вот так вот. Во. Ну это у нас, который клапан, этот поршень давит, да, а это у нас ответная часть. Ну поэтому, в принципе. Ну, это вот самый край. Я считаю, что мы прям вот четко их поменяли, чтобы не попортить диск. Все у нас целенькое, здесь все нормально. Сейчас поставим новые колодочки, если мы их найдем. Нашел? Да, нашел колодки? Ну все, давай сейчас колодки ставим. И еще мы поставим сюда побольше болтов на крышку вариатора. Потому что сейчас вы видите, у меня один, ну через один, короче, стоят болты. Сейчас немножечко мы это дело пополним, потому что завтра будет грязь, будет вода, будет болото. Ну, я не хочу вариатор портить, поэтому надо немножечко добавить болтов. Давайте, в принципе, я пробегусь еще, какие у нас дела, как у нас обстоят, какая у нас обстановка по работе. По работе у нас поступил олдвендер вот такой вот, как вы можете заметить, немножечко кривоватенький, уже разобрали его. Если посмотреть на вот это колесо, ровно провести линию, вы увидите, что заднее колесо, сейчас, секунду, фокус, что заднее колесо просто ушло вот так вот. Ну, я думаю, вам сейчас видно будет. Смотрите, сейчас так поставлю, приближу. Вот так вот, смотрите. Ну, в общем, кто понимает немножечко в соосности, я думаю, понял. Смотрите, тут вот у нас имеются загиб рамы. Сейчас, секунду. Фокус. В общем, вот здесь вот. Я думаю, видно. Фигово, но видно. Фокусы что-то не ловится. Вот поймался. Вот здесь будем мы это дело вытягивать и варить, усиливать. Также трещины у нас имеются вот тут. Не видно, да? Нифига. Ну вот сейчас видно. Вот эта трещина. Тоже будем наваривать косынку дополнительную. И будет у нас... И будет счастье. Дальше. КВК Ильи снегоход, полностью перебран мотор, поменена поршневая, ну еще там по мелочи было сделано, полностью сейчас наполирован, все, готов к продаже. Продает он его, пишите ему там ВКонтакте, в WhatsApp, куда хотите. Кстати, недавно насрал ему голубь, или кто это, птица какая-то, короче, насрала ему, наверное, к деньгам. В общем, вот такой вот снегоход, полностью исправен, все завозится, все едет. Ну, протестить, конечно, негде. Потому что снега нет, как вы видите, солнышко на улице. Так, что у нас с ремонтной зоной, сервисом, гаражом? Все сейчас вот так вот все выглядит, небольшой хаос. Отбиваем старый слой пола. Это мы делали в том году, наливной пол с пацанами, поэтому сейчас так пусто здесь. Но в ближайшее время здесь появится плитка. Плитка будет вот такая. Вот такая вот плиточка, она будет во всем гараже. Будет, ай, как красиво будет, а. Еще я планирую купить шкафы, дополнительные верстаки. Ну, все, что нужно. Все, что нужно для вас, ребята, чтобы вы приезжали к нам и ремонтировались, обслуживались.
Все только для вас. Что еще могу сказать? Дополнительно сделаем, света, наверное, добавим. И какие-нибудь картины я хотел бы сюда представить. Какие-нибудь, может быть, свои. Повесить картины, либо рисунок какой-то. Если есть у вас желание нарисовать на стене, кто хорошо рисует граффити, да, я только за, ребят, давайте обсудим этот момент. Пишите мне в директ или пишите в ютубе, я вам напишу. В общем, вот на вот эту стену, я думаю, можно что-нибудь забабахать офигенное. Сегодня по плану у нас в гараже отбить это все оставшееся говно. Вот это вот был пол у нас такой. Когда он был только залит, это было офигенно. Но он продержался ровно пару месяцев. Здесь я сделаю решеточку такую классную. Здесь будет слив. Здесь тоже будет слив. Ну, в общем, вся вот эта ремонтная зона будет просто офигенная. Кстати, смотрите. Саня сейчас принес колодки. Смотрите, кто на них изображен. Фотография чья? Это я. У меня в инстаграме эта фотка, и многие даже не знают, что это я. А это на самом деле я. Я еще был маленький, на X-арене эта фотография была сделана. Yeah, we're just getting started. I know that you want it, baby. Just get on it, ready to go. We know how to party. Pull out the Bacardi. Ну что же, доброе утро, ребята. Мы проснулись. Ну как, я проснулся, Алена проснулась, а Санечек, наверное, еще спит. Он вчера приехал в 3 часа ночи ко мне и решил меня не будить, сказал, и спал в машине. Пойдемте посмотрим, как дела у Санька. Вот он, Санек. Вот он. Сейчас, подождите. Вот он, красавчик. Вот он. Молодец, мальчик. Вот он. Солнышко светит ему. Саша! Привет! Доброе утро! Просыпайся! Открывайся! Здорово, Санек! Да. Че тебе тут не жарко еще, блядь? Привет! Нет. Ну у тебя тут тепло, блин, на улице прохладно. Да, нет. Ну что, мы приехали на вольный ветер. Ну, это называется так, соревнования. Сейчас идем регистрироваться. Стартовый взнос, кто не регистрировался, 4000 рублей. Кто регистрировался заранее, тот 3000 рублей. Но при этом можно выиграть 50, 25 и 15 вроде тысяч рублей. Так что оправдывается, если зайдешь на табуретку. Ой, не табуретку, на пьедестал. Короче, да, на пьедестал почета. Папа! Здравствуй, Ванек. Здорово. Ты что, как ты? Да нормально, я уже все. Зарегистрировал? Да. Нормально. Сделал, а что резина наконец. лысая? А? Что резина лысая? Да бля, какая есть. Ты на такой поедешь? Да похуй. Не, серьезно? Да. Да на такой поедешь? Да бля. А это что такое, раптором покрыл или что это такое? Титаном, а сверху... Короче, как-то так. Короче, херня какой-то. Ну бля, как всегда я сделал, блядь. Руль только нормальный у тебя. Ну блядь, а руль что? На руль-то я раскошелился. Yeah, yeah, let's go. Nah, we ain't never gonna slow down. All the girls looking hot like a hoe down. Everybody going off in my hometown, ready for a showdown. Keep it on the low now. We about to pop off like a bottle. Everybody knows that we're going full throttle. Drinking alcohol, yeah, straight from the nozzle. End of the night, end up horizontal. They know they want something more. They know they want something more. They've never heard us before. They've never heard us before. A sound that's hard to ignore. A sound that's hard to ignore. It's time to even the score. Everybody like the A, everybody like the A. Rock you all in the late, rock and roll in the late. Getting hella crazy, getting hella crazy. Everybody like the A, everybody like the A. I get crazy, I get crazy.
Yeah, we going off on a Tuesday. Gonna go all out till a new day. Turn it up so loud, what you say? Got the whole place filled out like a Zoom mate. Her parents told her not to stay out too late, but when I come to pick her up, already too late. Where we headed now? Yeah, it's too great. Party down south, get ready for a new stage. They know they want something more. They know they want something more. They've never heard us before. They've never heard us before. A sound that's hard to ignore. A sound that's hard to ignore. It's time to even the score. Everybody like the 80s. Everybody like the 80s. Rock and roll in the late. Rock and roll in the late. Hella crazy. Hella crazy. Everybody like that. Все, мы первые! Ура, наша победа! Победителя в классе Владос 800+. молодец. Помахайте на канал Влада. Мы болели за него сразу, и в первом заезде за Никиту тоже сразу болели. Наши чемпионы. Спасибо. Ладно, спасибо. Пойдем. Давай руку пожму. Вот видите, как приятно. Подходят люди и автографы берут. Надо буклетики распечатать, на которых можно автографы давать. Чтобы не так на Своей бумажке. фоткой. Ну, естественно. Мы сейчас, короче, колесо снимаем, а знаете зачем? Потому что у нас за 30 километров до того, как мы сюда приехали, у нас кончились тормоза. А еще у нас тормозухи не было. Сейчас Саня снимет одно колесо, оно, по-моему, тяжелое. Потом снимет второе и снимет барабан. И посмотрим, что у нас там, почему течет тормозуха. А то стремновато. Бросок нормально. Блин, как мы домой вернемся? Да? Это такое внутреннее? Да. Так, на монтаж дать. Спортивное питание. Ждем Санька с Никитосом, пока не... А, о, приехали. Сейчас самое интересное будет. Сейчас Санек будет... Можешь меня снимать, да? Сейчас Санек будет собирать тормоза на Газели. Я никогда это не делал раньше. Ну, Санек тоже. У него была практика с УАЗиками. Поэтому сейчас посмотрим, как Санек справится быстро. Ну чё вы так долго? Где? Я уже гонку отъездил, пока вы... Чего, победитель? Да не, короче, пробки, короче. Круга 2.06 занял Владислав Маликов, Формула-7. Соответственно, 50, 25 и 15 тысяч рублей в каждом зачетном классе переходят с радостью вам, друзья. Даже 6 участников. Есть победители, я приглашаю. Третье место. Зачет Мад Рейсинг. Александр Струхов. Сколько? Ух, мощно. И кубок большой смотрю. Спасибо. А, ну да, тормозов-то нету. Включай фары. Не, нихуя нет. Санек, фары включи, блядь. Фары, блядь. Фары включи. Фары, блядь. Ты не забашили, еще тормозов нет. Ай, сука, дурак, блядь.